Всем привет, ребята, это прохождение всего за полчаса, так что погнали! Ребят, вот такое быстрое прохождение у нас вышло. Подписывайтесь, лайкайте это видео в честь поддержки автора. Кстати, ребят, если вы досмотрели до этого момента, пожалуйста, подпишитесь и поставьте лайк, потому что я это монтирую очень долго и муторно.
сегодня у нас получилось. Так что всем пока-пока!